Ну что, всем зрителям нашего канала, кто наблюдает. Короче, все, вот приехали, притащили, короче, на прицепе мотор ближе к городу, чтобы тут спокойно разобрать, отдать коленвал в проточку. Все, вот она причина, стука 100%. Вот он, надранный коленвал. А сейчас я покажу, как выглядит вкладыш. Вот так выглядит вкладыш. Его не провернуло, его просто размазало. Ладно, смотрите, наблюдайте. Я думаю, что все заснимем, все подснимем, как все это будет выглядеть. Мотор сейчас вот в таком состоянии. Как за УАЗик вчера прицепили, снимая мотор, так он на нем уехал. В общем, вот.